Потіну, ученицу Полонийной школы. Александра прочитает стихотворение Ванды Хатомской «Твой дом». Ванда Хатомска, «Твой дом». Есть каждый в нашем слове, а слово со мной проще. Хлеб, мама, дом гущины, и висла, и мазоша. И есть червеню маку, и в белых квятах вишни, в ясенках шистких таков, и в каждой нашей мысли. Мазурку шипиновски, и в чарный выгляд Шлёнска, и ту, где сердце муве, житой свачни польском.